Врач нужен? Врач нужен? У нас врач есть на то поэтому если надо будет, то пожалуйста. При проведении обыска у нас никакого да. постороннего свечения в данный момент у нас не выявлено. Да. На деньгах мы видим свечение желто-зеленого цвета, деньги мы освещаем ультрафиолетовой лампой. На большинстве купюр у нас видно желто-зеленое свечение. Давайте ваши руки. ПНТ, смотрим сюда. Угу. То же самое, аналогичное желто-зеленое ну, свечение. Понят... Так, общая сумма. Тысяча две двенадцать. 13 тысяч гривен. 13 тысяч гривен. Так, теперь чуть-чуть, ну, немного, не сильно, не так, чтобы текло, просто... Пакеты. Все, сейчас хорошо, пальцы везде, где наблюдалось. Везде хорошо, но... Хорошо, хорошо, хорошо.